Всем привет! Сегодня уже 15 марта, уже прошла половина первого месяца весны. Приехал на стройку. Если кто смотрит видео первый раз, зовут меня Владимир. Строю домик и периодически показываю видео с изменениями, что мы делаем, что мы сделали. Напоминаю, начали мы строиться 5 мая, уже вот 10,5 месяцев почти мы строим дом. Ну и сейчас я буду, наверное, показывать, что мы делаем, что сделали. Вот сейчас решил по нашей улице прогуляться, показать, что здесь люди делают. Вот люди поставили за 2 дня домик двухэтажный из таких больших блоков. Это цемент, мне кажется, с этим, с пенопластом, пенобетон. Не знаю, что это. Огромные блоки легкие. У соседей вот такой же, то они обкладывают снизу уже вот камнем. Что у нас еще на улице происходит? Видите, сейчас грязь такая. Трансформатор, который у нас сгорел. У нас сгорел трансформатор, привезли новый. Какой-то более мощный, здоровый. В общем, на нашем доме он выступила соль вся. Ну, это смоется весной. И вот еще тоже вот люди строят дом, каркасник. Тоже его собрали, вот буквально 3 дня, 4 собирают. Здесь он такой узкий, но длинный домик. Какая-то строительная компания вот буквально недавно приехала. Расчистили снег с фундамента. У них был заготовлен фундамент. И начали строить. Построили. И сейчас я вставлю, кстати, видео, что мы делали. Мы начали, кстати, натягивать натяжные потолки. Там начал приезжать парень, начал этим заниматься. Вот. Я вчера просто зашел буквально на 5 минут, он натягивал, еще не видел тоже готовый результат, тоже видел, как он это делает. Вот тоже знакомый, он уже не первый раз делает мне натяжные потолки. Так что вот так. Ну, сейчас я вставлю видео, чем мы там занимались. Мы обкладывали керамогранитом камин. Дверь я вставлял, там стеклянную дверь ставил, еще не до конца там сделал. А потом уже прогуляемся, и я покажу, что мы сделали. Вот так вот Акубер откладывает камин. Положил 4 части, пока 4 ряда. Такая плитка у нас 75 на 25 она размером. Пока здесь упоры поставил, такие скидки. Держалась. По кругу обложит, и потом уже низ начнет класть. Акубер уже поставил столик, уже выше кладет плитку. Тут «Давай поженимся» идет уже программа. Серьезно, меня назвонили и сказали, положил здесь сбоку тоже пару плиток. Да, мне было 20 лет, ему было 23. Ему было 23, и, видимо, из-за того, что... Такая поближе покажу, такая плиточка. Да, травентин, под травентин. Такая она, как бы, наверное, матовая скорее. Потому что вот это фартук у нас глянцевая плитка. Да. Она прям блестящая, да. Дело в том, что я делилась, у меня семья художников. У меня все очень интеллигентные люди. А у меня обед. Акубер у нас подстригся. Да, летняя прическа у него такая. Говорит, весна, надо подстричься покороче. В общем, клеим обои сейчас. Решили в 2 комнатах поклеить обои. Вот такие у нас. Ну, чтобы потолки сделать в 2 комнатах, чтобы перетащить вещи. Чтобы потом туда-сюда не таскать. Вещи. Здесь подсвечиваем. В общем, клеим. Вот такие не с блесками. Но блески вроде не отваливаются. Только чуть-чуть совсем. Когда долго гладишь, вот так нормально.
А Кубель сейчас грунтует первым слоем, стену грунтует. Немножко пожиже клей сделал. Сейчас прогрунтует. Вчера это все склеен. Нет, сейчас грунтовка грунтовала, обычная грунтовка. Да. Не, ну это обычный. Да. А сегодня вот первый слой сначала мы клеем делаем жидким, более жидким, а потом сейчас вот новый клей делаем, закончился у нас уже. И перед поклейкой будем стены мазать. Обои мы не мажем, сразу стены мажем и приклеиваем. Сегодня погода классная. А Кубер занимается откосами. Вот уже вот этот откос почти закончил. Но снизу потом уже после пола будем доставлять плитку. И вот сейчас он подготавливает, здесь разбирает эту кухню икеевскую, относит, переносит тут в коридор, пока мы никак не можем освободить место. У нас в комнате хотели потолки натяжные, натягиваем. И вот этот откос будет делать тоже. А сейчас мы пока вот сюда вот переносит. Все. Некуда нам вообще перенести. Хотим в эту комнату все перенести. Уже здесь обои поклеили. Вот ждем натяжной потолок. Только в четверг нам сделают натяжной потолок, будут натягивать. Сейчас он плинтуса сегодня привез. Еще обои на другие комнаты. В общем, вот так вот обои у нас получились. Такие не с блесками. Клеили, потом руки были все в блесках. В общем, освобождаем под плитку, потом вот эту комнату загрузим, когда здесь полностью сделаем, плинтуса поставим, потолок натянем, закончим. В общем, здесь уже откос закончен, все, дверь уже тоже сделана, все. Сегодня, смотрите, я устанавливаю дверь стеклянную, она будет тонированная такая, просто свет. Вот такое тонированное стекло. Сейчас пока я ее ставлю. Поставили плинтуса. Ну, пол пыльный, плинтуса-то в принципе они подходят. Такой цвет. Надо розетки поставить обратно. Крышечку. В общем, подготавливаем комнату. Наличники привез сейчас для двери тоже. Буду ставить. Краску тоже взял покрасить. Вот серенький цвет будет. Такого цвета серого. Попробуем покрасить. А Кубер у нас в большой комнате. Практически все вынес из большой комнаты. Расчистил и Кубер стены шпаклюет. Это уже, наверное, третий слой. Это еще базовая шпаклевка. Мы первый слой сделали после штукатурки клеем. Более же. Потом базовой шпаклевки второй слой. И потом уже финишный будем делать. Мы решили сделать большую комнату. Полностью потолок, чтобы потом можно пол было делать. Сегодня к нам приехал Дмитрий устанавливать натяжные потолки. Вот посмотрите, сколько у него оборудования здесь. Вот. Привет, Дим. Привет. Вот. Сейчас он будет еще вот в одной ванной устанавливать. Сейчас лазерный уровень снимает. Уже поставил по кругу направляющие. Вот. Здесь уже разводка для лампочек. Будут такие светильнички стоять. Дима, смотри, я здесь сделал низковато, на 9 сантиметров опустил, да? Да, можно было поменьше, конечно. Лучше ниже делал, да? Меньше, да? Оставлять. Ну да, я понял. Но в следующем буду просто... Светильники есть возможность поднять повыше, почему бы нет. Ну да. Здесь мы, видите, уровень на плитка мы подобрали. Вот на первом этаже у меня будет еще ванны тоже. Но это мы потом надо будет. И сейчас мы еще 2 спальни поклеим, потом я тебе позвоню тогда.
Ну, давайте пройдем в дом, посмотрим, что мы сделали. Подкапывает вот из стыка здесь водосточка. Вот прям перед этим, перед дверью. Там хотя уплотнительная резинка должна быть. Надо посмотреть, что там такое. У нас еще здесь такой бардак. Ну, уже разобрались. Вот здесь было завалено все поддонами. А Кубир все перепилил поддоны. Вот уже остатки остались. Кучу дров приготовил. Не знаю, сейчас потихоньку будем там жечь, не знаю, раза два топить камин в неделю. Сейчас уже потепление. Надо здесь, конечно, подмести, все убрать. Вот так вот у нас соседи смотрится дом. Каркасный. Ну, я почему-то не очень люблю каркасные дома. Ну, он длинный довольно-таки. Я думаю, в ту сторону метров, наверное, 14-15 на 10. 15 на 10, наверное, такой размер у него, у этого дома. Посмотрим, чем они будут обшивать. Ну, цена... Мне сосед рассказывал, говорит, что-то коробка стоит 8 миллионов, что ли, фирмы. И еще отделка 7 миллионов. Что-то там такая запредельная цена у этого дома. Кажется, у нас дешевле выходит. Так. Перенесли мы кухню на вход. Теперь мы кушаем вот здесь вот. А Кубир, вернее, кушает. Ну, я так кофе пью иногда. Тоже здесь. То есть вот здесь мы сделали кухню. Потому что освобождали мы большую комнату, зал. Вот эту ванну нам надо еще выложить. Сейчас будем продолжать скоро плитку. У нас тут так пыльно здесь, конечно, все. Пыльная, грязная плитка на полу. Вот здесь я ставил дверь. Вот сверху пришлось еще наращивать доской. Короче, у них немножко они неправильно двери, вот кто заставляет двери, размер. Я заказывал 180 на 70. Привезли дверь 180 на 70, но сама дверь короче намного, потому что у него удлинена. Снизу были доски еще вот эти, полотна. Они как бы на 4 сантиметра, пришлось их обрезать, где порог типа снизу. И она еще короче получилась. Вот 4 сантиметра короче дверь получилась. На самом деле она не 180, а получается где-то 172, если без коробки стекло. Так что будьте внимательны. Ну вот, смотрите, в этой комнате мы поклеили обои. И вот он уже потолочек. 4 светильничка вот здесь. Такие 53-й светильники, такие они. Довольно-таки широкие. Нравятся они мне. Матовый потолок белый. Все уже сделали. Вот, видите, по керамограниту как прошлось здесь. Мы специально оставляли там керамогранит, не докладывали 6 сантиметров. Вот так у нас получилось. Поближе, не знаю, видно, не видно. Все аккуратно вроде сделал. Вот. То есть эту комнату он сделал уже. Так, сейчас зайдем к Кубиру, посмотрим, что Кубир. А Кубир, смотрите, у нас... Привет. А Кубир подготавливает зал у нас. У нас зал кухня. Подготавливает шпаклюет. Вот. Все, потолок. Сверху мы ничего делать не будем. Мы натянем просто натяжной потолок. Здесь немножко еще подчистим. А вот здесь вот еще немножко грязновато после опалубки. Ну и потом уже натянем натяжной потолок. Все, смотрите, вот здесь это фартук для кухни. Вот уже практически обложил для откоса. Керамогранитом тоже. Видите, снизу мы не докладываем, потому что у нас как бы будет после пола докладываться откос. Вот он полку начал уже делать. Тоже все стены уже прошпаклевал. Потолок вот сейчас там выравнивает вот этот квадрат. Ну, бортик выравнивает, чтобы он ровненький был вот наждачкой. Ну и вот он камин, видите. Все уже обложили. Такая щель сверху. Ну, не знаю, потом, может быть, декоративной решеткой ее закроем.
Снизу будут вон там две такие тоже. Затягивается воздух туда холодный. И здесь выдается горячий воздух. Ну, вот так вот камин смотрится. Ну, сам камин потом почистится, конечно. Сейчас он грязный. У нас 5 месяцев работал камин. Горел. Кстати, уже проверяли, уже жгли. Уже когда выложили, уже жгли его через 2 дня. Когда застыл, через 3 даже. Вот. Вот наша полка под телевизором, которая будет, начала обкладывать кубир ее. Вот. Сейчас торец еще будет обкладывать. Потом уже стойки вот эти снизу. И снизу там тоже будет плитка выложена, стена, где блоки. Там розетки у нас будут. И кубир еще это будет выкладывать после пола. Как мы выложим пол. Ну, пойдемте на 2-й этаж прогуляемся. Так, он еще сделал. Здесь, что же мы еще сделали? Так, как ее открыть, эту дверь? Ручки нет. Ручку я тоже вот покрасил. Серый цвет будет. Ну, посмотрим. Вот отдельно я все красил, элементы. Посмотрим, как будет. Вот у нас бардак теперь в бойлерной. Все сюда снесли. Посмотрим. И теперь открывать, наверное... ну снизу можно зацепить. Вот. Он обложил откосы. Вот, посмотрите сразу. Сейчас изнутри. Откос плиткой обложил. Сверху у нас будет наличник здесь. То есть в этой каморке маленькой уже все мы сделали. Но еще надо заняться, конечно, потолком. Покрасить его. Ну а так... В принципе, это либо винный шкаф, либо просто туда можно будет... Либо туда просто можно будет ведра, швабры, не знаю, что-нибудь такое ставить. У меня в моем доме под лестницей вообще елочные игрушки, и у кота там у него место. Туалет для кота. Ну и прогуляемся. А это я вот красил раму, я снимал резиновый уплотнитель. Надо будет поставить и для петель. Вот снял. Так, посмотрим, как у нас с потолком. На очереди у нас вот эти 2 спальни. Вот 1 и 2. Потолок еще здесь не делали. Это мы уже будем... Кубир будет переезжать в другую спальню. Вот, смотрите, тоже. Здесь мы тоже поклеили обои в этой комнате. Ну и вот он потолочек. Одинаковый, что на 1-м этаже, что на 2-м этаже. 2 одинаковые комнаты абсолютно. Одна над другой находится. Тоже 4 светильничка. Она небольшая. Квадратов, наверное, 12. Это комната. Ну, чуть, может быть, побольше 12. Посчитать, она где-то 3,20 на 4,20. Чуть больше, да, метров 14. 13-14. Здесь у нас кровати стоят. Надо их собрать, кстати, будет переезжать. Соберем кровать здесь. Вот. Еще он сделал у нас, здесь у нас ничего не изменилось, турник также висит, занимаемся. Телевизор с 1-го этажа перенесли сюда, временно поставили, потому что он там мешается. Так, вытяжка у нас открыта, хотя камин не работает, я все время задвигаю вытяжку. Когда уже камин не работает, зачем, чтобы он вытягивал теплый воздух из дома. Так, вот здесь потом мы будем натягивать потолок в коридоре. Мы уже обговорили с парнем, вот Дмитрий, который натягивал потолок. Если нужны будут контакты, оставлю. Обращайтесь. Он уже не 1-й раз нам натягивает потолки. Мы ему здесь сделаем леса, и он уже тогда сможет здесь легко натянуть потолок. Вот. Так, ванная. И посмотрим, у нас потолочек ванной. Это маленькая ванная. Здесь у нас 3 светильника всего. 1 над душем. И 2 вот здесь. Я здесь такой, конечно, тоже. И вот эта комната тоже на очереди у нас. Сначала обклеим обоями ее. Здесь будет 1 стенка.
3 стены обоями обклеиваются. Вот эта стена и вот такого входа. Откос также уже обложили керамогранитом. То есть наличник мы ставим только с одной стороны. Вот здесь вот так вот у нас коробка, видите? Просто плитка подходит прям к коробке и все. Вот все. То есть не ставим наличник с этой стороны. И вот эту ванную он натянул тоже потолок. То есть натянул 4 потолка. Еще 3 раза ему приезжать будем. Мы так распланировали. Но это в разные времена. Это еще он будет и в марте, и в апреле натягивать потолок. Так, здесь у нас уже 4 светильника. Вот. Так, ну вот здесь я не стал ставить еще, думал, может быть, вот сюда еще, прям в этот уголочек светильник. Но так ярко было, кстати, вечером, мне сказали, нормально. И у нас вот здесь есть дополнительно, если что, вот светильник, который здесь, если бы надо побриться, что-то умыться, светится. Так что вот так вот. 4 потолка мы сделали. У нас продолжает работать осушитель. Постоянно вода, которая от шпаклевки, от клея для плитки. Сейчас опять клей начнем. Сейчас Акубиль начнет выкладывать пол на первом этаже. О, петли скрипят, никак не могу я их смазать. Вот. Люди начинают строиться. Прям вот там домик начал расти вообще. Он было половина дома. Уже вот ребят докладывают. 2-й этаж. В общем, все работают. Здесь тоже работа, не останавливаясь, идет. Вон, смотри. Они будут, смотри, там такую кровлю, типа фальцевая кровля, наверное, будет на доме, да? Смотри, упаковка стоит с фальцевой кровлей. Вот, на ней вытаскивать начинают. Уже готовые пластины загнутые. И прокатывать будут их машинкой. Кстати, фальцевую я ни разу не делал сам. Вот как на этом доме фальцевая кровля. Кстати, считается самая надежная. Но от дождя, конечно, она гремит. Ну, либо надежность, либо, конечно, не знаю, либо тишина. Вот у нас мягкая кровля, у нас не слышно дождь. Но мягко не настолько надежно. Ну, буду заканчивать видео. Если нравится, подписывайтесь, ставьте лайк. Будут еще новые видео. У нас много чем заниматься еще нам. Через 2 месяца, надеюсь, начнем новую стройку. Все будет с самого начала. Начнем на участке. Посмотрите, как мы начнем новую стройку, как приедут ребята, как мы начнем обустраивать бытовку. У нас одна проблема, конечно, с электричеством. Что-то долго нам там электричество подключают. Мы договор оформили 31 января оформили, и в договоре 4 месяца на подключение. Хотя все есть, все как бы уже и проходит электричество, там ящик стоит. Вот 4 месяца уже проплатили все, там 57 тысяч проплатили, и все равно они молчат. Надо будет ехать в Россети, разговаривать. Но у них по договору 4 месяца на подключение. Конечно, вот не хотелось бы начинать стройку без электричества. Ну, всем пока. До новых встреч.